Назвати Віктор Коломієць, і це автолайф. Все, що відбувається за лаштунками шоу Савіка Шостера. Віктор Васильович, oh. добрий вечір. Перед вами теж Віктор Васильович. Дуже приємно. Бачите, як я думаю, що можна загадувати бажання. Таня, Таня між нами два вікторів. Віктора Васильовича можна загадати бажання. Бачите? Я згадую процвітання каналу Трестів. Загадую бажання. Це так? загальне бажання нас всіх. І величезну кількість членів клубу. Ось так. Віктор Васильович приносить удачу. На минулому ефірі Савік Шустер оголосив про те, що у нас буде англомовне мовлення. І ви там навіть низькою мовою сказали кілька слів. Чи готові ви взяти участь в англомовній програмі і чи вже займаєтесь тим, щоб поглиблювати свої заяву? Я Only little вокабляри. After months, about two months, I came to the speak English better and I came to the take part on the this, uh, this shows. Thanks a lot. Дмитрий, добрый вечер. Сразу с ходу вопрос. Yeah. В парламент готовитесь? Нет, никуда не готовлюсь. Только из говна выскочил. Зачем мне в новое вступать? В политику больше не ногой? Нет, нет, нет. Дальше журналистика. Журналистика, творчество, документальный фильм, мемуары, воспоминания о жизни, встречи с интересными людьми, воспитание детей, созерцание природы, кино, театр, футбол. Все що угодно, крім політики, яка мені глибоко ненависна. Як загалом відбувається у вас процес похудіння? Ви так завжди викладаєте в Фейсбуці і так гарно виглядаєте вже зараз. Розкажіть секрет, я думаю, багатьох цікавить це питання. Насправді, <рес> я думаю, треба спитати не тільки в мене, але й в Геращенка. Він теж на сьогоднішньому ефірі він теж схуднув. А секрет дуже простий: перше, це дієта і регулярні заняття спорту. І максимально себе обмежувати в харчах, ну, бажано після 17 18 години. Тобто, сила волі. Спорт, спорт регулярний, ну і звичайно менше їсти. Супер, дякую. Роздільне роздільне харчування до речі теж має значення. Тому треба. Я пішов до дієтолога, я проконсультувався. Якщо це цікаво, знову ж таки. І відповідно результат. Тяжко было на початках, а сейчас я почуваю легше, поскольку я колледжный баскетболист, тому все легше. И на Колина, и на... Взагалі себя почуваешь, куда хочется летать. Мы сегодня вас заметили, вы вечером ели шоколадные конфеты. Да, я сегодня просто не обедал и подумал, что на 4 часа ток-шоу нужно зарядиться энергией. А вообще как идет этот процесс? Вы... Ну, просто нужно ограничивать себя в еде, особенно после 6 вечера, стараться там, где можно пройтись пешком, пройтись пешком, а не ехать на машине. Просто следить за собой. В конечном итоге наше здоровье зависит в первую очередь от нас самих, в вторую очередь от проведения. Вы спортзал не ходите? У меня нет времени, я, к сожалению, ходить в спортзал. Сколько за все время, вот сколько вы там собой занимаетесь, сколько разбросили? У меня было 160 килограмм, сейчас у меня 110-112. Порядка 45-48 килограмм. Почти треть. неожиданно победил Дональд Трамп. Это были исторические выборы в том смысле, что если бы победила Хиллари Клинтон, это была бы первая женщина президент Соединенных Штатов. А Дональд Трамп – это первый человек, который вообще не из политики. У нас в прямом эфире Томас Спенсер. Он был юридическим советником Дональда Трампа в штате Флорида. Он тесно работал с администрацией Буша-младшего и Дика Чейни человек, который жертвователь в кампанию Дональда Трампа. И, конечно же, у меня вопрос, который касается в первую очередь Украины. Господин Спенсер, спасибо за участие в нашей программе. Скажите, пожалуйста, в сентябре месяце президент Украины Петр Порошенко пригласил на встречу кандидатов в президенты Соединенных Штатов Дональда Трампа в Нью-Йорке. Не получил президент Украины никакого ответа, и эта встреча не состоялась, а встреча с другим кандидатом в президенты Хиллари Клинтон состоялась. Значит ли это, что новоизбранный президент Соединенных Штатов не считает Украину приоритетной проблемой в Европе? той факт, що э, графіки не можна було узгодити, э, не треба тлумачити, як Той факт, що Україна не становить високого пріоритету для щойно обраного на президента пана Трампа, бо він з декількох нагод висловлювався в тому дусі, що він дуже зацікавлений розвитком подій у країні і знає, як це важко, і як він хоче, щоб була допомога від інших партнерів, купно з німеччиною та інших партнерів довкола України, сусідніх країн. Щоб була допомога в цьому питанні. Отже, одна річ, що має тепер статися, полягає в тому, для новообраного президента, щоб отримати всю потрібну інформацію, польову з приводу того, що це з собою становить. Як це пов'язується з його програмою національної безпеки, бо ж Америка має бути найперше, до влади прийшла республіканці, адміністрація республіканців. Яка є дуже дружньою до України, яка підтримує Україну, український народ, і в агресії Російської Федерації проти України якраз республіканські політики займали дуже чітку і сильну позицію. Тому насправді вибори в Сполучених Штатах для України завершилися перемогою для України. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп для України добре чи погано? Для українців добре, для української влади не зовсім. Тому, власне, ми так і будемо бачити. Якщо українська влада знайде в собі сили зробити маневр зараз і час у неї до березня місяця, то це буде і для них непогано, скажімо так. Але треба розуміти, що. Трамп це не просто людина, це республіканець. Республіканці дуже жорсткі в домовленостях, у слідкуванні за їх виконанням, у звіті, якщо ти з ними про щось домовляємося далі, вони дуже жорсткі е, з точки зору розуміння етапів, а в них дуже чіткі підходи до ідеологічних рамок. Тому, е, з моєї точки зору, от, як мені, то з ними набагато простіше ніж з демократа. Мене надія тільки на одне: що український президент теж бізнесмен і можливо десь він, він розуміє, що треба справу пропонувати, а не просто дай там чи ще що -то. Я розумію, що два бізнесмени просто зможуть порозумітися між собою. Правильно може бути. А як ви розумієте те, що в деякі представники нинішньої української влади все-таки зробили ставку на Хіларі Клінтон? Ми всі знаємо про ці пости у Фейсбуці, які зараз ретельно приховують. От ваша оцінка цьому явищу я, я би не рекомендував ці пости чистити з Фейсбуку, тому що ну Україна в під лупою Вашингтона занадто мала, щоб цих людей розглядали як серйозні фігури в долі, в оцінці, відношенні у світовій політиці. і Так далі, тому не треба вилучати ці пости і так далі. Бо повірте, він він про них не буде знати, навіть якщо він пробуде дві каденції. Треба бути сміливішим і чеснішим по відношенню до себе. Бо окрім Трампа, є ще просто українські виборці, які до цього віднесуться дуже погано. буде. ні про російським, ні про українським, ні про мексиканським ані. про господин Трамп. Он будет проамериканский. И будут соблюдать американский национальные интерес. И Украине никто, кроме самих украинцев, не поможет. Другое дело, это очень важный вопрос, что будут наверняка пересмотрены некоторые подходы в политике по отношению к Украине. То есть некоторые там жулики смогли убедить предыдущую администрацию, что они являются настоящими честными патриотами. Два медведя в одной берлоге не бывают. Путин хочет быть главным альфа-самцом в мире. И Трамп хочет роу ровно того же самого. Они одинаковые. И в этом и есть спасение для Украины, потому что неминуемо они должны начать драться между собой. А эта драка великих держав она точно в пользу Украины, потому что Украина будет нужна, ей нужно будет помогать, это надо будет использовать. И, кроме того, Трамп э, уберет всех посредников, которые на данный момент там только делают вид, что Украине помогают, а на самом деле вот, диктуют Украине там пенсионную реформу, социальную реформу, повышение повышения тарифов и так далее и тому подобное. Надо делать нормальные инвестиции, надо, чтобы американские компании приходили э, в страну, чтобы они сюда вкладывали, инвестировали за счет этого, чтобы страна и процветала. Дональд Трамп – это не царь, это не самодержец. В Америке за 240 лет создана серьезнейшая система э, балансов. И несмотря на то, что у республиканской партии большинство конгрессий Конгрессе и Сенате, далеко не все республиканцы разделяли позиции Трампа по многим вопросам. Я знаю, что большой друг Украины Джон Маккей, например, он, допустим, не поддерживал Трампа настолько, насколько тут бы этого хотел. Губернатор штата Калифорния, известный всем Арнольд Шварценеггер, республиканец, публично заявил о том, что он не будет поддерживать Трампа и так далее. Поэтому, если Трамп будет куда-то его заносить в разные стороны, то тогда и республиканская партия, и оппозиционное меньшинство в Конгрессе демократов, и американские медиа будут подправлять позицию Трампа, так чтобы она соответствовала интересам США. А интересы США так, делать так, чтобы Америка была сильной и ее уважали на международной арене. А для этого она должна выполнять свои обязательства перед международными партнерами, в том числе теми, по отношению к которым она обещала поддерживать гарантии безопасности. Это Украина. Расскажите, что это за история с постом, удаленным, неудаленным, вот якобы который был опубликован вами в Фейсбуке по отношению к Трампу? этот пост является фейком разработанным русскими первым забросил известный российский пропагандист телеведущий владимир соловьев поэтому я не имею никакого отношения к этому посту но это показывает как легко информационное пространство украины может быть испорчено из россии если есть такая задача. С удовольствием. Жду не дождусь. Он постоянно что-то издалека кричит, очень хочется встретиться лицом к лицу. Алексей, скажите, а за время губернаторства Михаила Саакашвили он ничего хорошего для региона не сделал? И, ну почему? А как же шоу, а как же заявление, а как же яркая картинка. Это что, уже ничего не стоит? Это тоже, он как артист много сделал хорошего. А давайте посмотрим. Как губернатор, ничего. Вообще ничего. Нет. Господин Саакашвили, добрый вечер. Добрый вечер. Программа да. «Автолайф». Готовы к сегодняшней борьбе? Какой? А что, тут будут бить или нас ну, конечно, или как? конечно. У, у вас сегодня будут хорошие оппоненты, которым вам есть что сказать. Ну, не знаю. Учебник, который уже сказал, что готов прям вообще вот в обойме. Да, да какая раз. Мы будем рассказывать про новую партию. Тоже. Да, какая новая партия? О чем идет речь? Ну, про политическую силу. Это платформа новых сил как будет называться? Платформа новых сил, пока условно, а потом будет видно, как что. А имеете ли вы какое-то отношение к партии Хвыли? Uh, нет, партии Хвыли никогда не было, это было недоразумение. А, oh, окей, okay. yes, спасибо. А чему зараз uh, Михаил Сакашвили сказал про то, что uh, партия Хвыли это такое недоразумение? Целом, ну, ну я не знаю, если я, я Касько, за недоразумение, значит недоразумение. Поясніть. Ні, не, не, не знаю. Знают, я абсолютно не можу реагувати на це. Я сам не розумію, чому. Тому що я про сьогоднішню конференцию узнал только вчора. А ви готові об'єднуватися з тою політичною силою, яку е, організує Михайло Саакашвілі? Не ну, говорить про е, платформу. Я, я поки що не бачу цієї платформи. Я, ми сьогодні від ініціативної групи партії хвиля випустили заяву, якою вітали створення такої платформи. Ми думаємо, що вона майданчиком, може стати об'єднання всіх е, демократичних сил. Я считал, что Одесса имеет в сто больше потенциал, чем Батуми. А Батуми – это самый быстро развивающийся город на Черном море и был, по крайней мере, в течение моего президентства. Я, но и я хотел там сделать Батуми в больших масштабах. Но я забыл одну маленькую деталь. Перед тем, как я сделал Батуми, я сначала освободил Тбилиси от барик, коррупционеров и воров, и жуликов. И я поехал, я думал, что у меня будет спина, и мы будем это делать. Я понял, что, оказывается, спины-то нет. Оказывается, там такие, здесь, в моем практически родном Киеве, сидят такие же коррупционеры, воры и жулики, которые сидели в Грузии в 2001 году. Поэтому приходится сделать маневр, возвратиться, освободить Киев, а потом мы уже вернемся в Одессу. Я обещал им вернуться, я вернусь и сделаю все это дело. А, Гончаренко пришел подготовленный. Он прямо Очень из... Очень серьезно подготовился, написал шесть букв на листе. Не верит. Не верю. Слава. Не хватало мне еще, чтобы Гончаренко мне верил. <laughs> Или чтобы Гончаренко меня хвалил. А Гончаренко и они вообще во что-то верят? Они во что-то верят вообще вот эти? Этот человек был лидером сепаратистской фракции. Президента Януковича. Назывался за Януковича и за Одессу. Почувствуйте, это была фракция внутри партии региона. За Януковича и за Одессу. То есть Одесса отдельно еще. Одесса должна быть. Тогда это была теория, что да, Янукович пусть будет, но Одесса будет отдельно от Украины. Вот этот человек. Он в это верил тогда. Он когда выступал главным регионалом, он в это верил. Когда он бегал в митинг за Россию, агитировал, он в это верил. Когда он за Порошенко агитировал, он в это верит. Когда он завтра Порошенко не будет, и он выступит, говорит, я первый, который его критиковал, он в это поверит. Такие ни во что не верят. И поэтому народ им не верит. Я буду иметь возможность ответить. Да? Все это? Он, я это буду иметь возможность нет, ответить. Вы, вы, вы будете иметь возможность ответить Спасибо. после того, как вы перестанете играть Станиславского. Извините, я не верю этому артисту. Мы смотрим эту Грузию фильм в Одессе полтора года с вот этим брыжинем слюной, с всеми остальными. Вот то, что вы сейчас наблюдаете. Все эти разговоры полтора года. Подойдите. И я приехал. Эти дворы я выгоню. Подпоюсь. Этих стоп, я разгоню. Стоп, аэропорт вам построил. Ответь, Дорога десари не будет. Подойдите, и танец будет. Брат Алексей, брат я брат вас брат. выгоню из студии, а, потому сами, что не вы ведете извините, эту программу. Я здесь единственный Поняли? человек, который думает не Поняли? так, как я смотрю, Михаил. Почему? Ну, из гостей. Антон ну, слава точно Богу, не думает. Так давайте выгоните нас, здесь будет соло, Михаила, Соломи, всех его друзей и соратников. Если здесь две точки зрения, то их должно быть две, Савик. Савик. Вы мне будете объяснять, сколько точек зрения? Я вам говорю, вы если мне будете здесь объяснять, как делать работу. Не... Одесситы, все за Саакашвили. все гости говорят, это же великий Саакашвили". Он Говорит, включите ролик, выключите ролик, пустите, не пустите. Ну, Савик. Это студия уже. Мне кажется, ему вы, надо встать за трибуны и дальше вести. Вы, вы меня будете учить? А, а что такое? Я не могу, могу им ничего сказать. Я ничего не сказать не могу. Ничего. Нет. Чего? нет. А чего, Потому что вы молодой и глупый. Ну, понятно. <свят> а это очень красиво. Это ничего очень не красиво. могу сделать. Ну, а Ставик? что? Ставик? Посмотрите. Ну а что я могу сделать? Ставик? Я, Ставик? Же, я же ничего и вы. С... Это, я вижу. Же, это же, Ставик? это же проблема Ставик? биологическая. Я с этим ничего не могу сделать. Ваши резкие высказывания в сторону А э, что я, а я сказал? Молодой и глупый, это что резко что ли? Это ласково? Я как папа практически понимаю. Я, я моему сыну часто говорю, ты молодой и глупый. А мой сын работает в Морган Инстанли, как никак в Лондоне, и сам себя сделал. Понимаете? Поэтому тут не я, я думаю, что я очень вежливо, корректно, ласково, по отцовски. После таких столкновений с вот Савиком вы так тоже очень эмоционально общались. К нам придете еще? А, ну, как только что сказал Савик, вы меня не приглашали. Если вы меня не приглашаете, не приду. Спасибо, мне а не если надо. Пригласим? Если пригласите, я приду. Отлично. Мы спасибо. Спасибо, Сакашили, Вы пришли э, в Одесскую э, область. Сейчас вы называете президентом э, президента человеком, который крышует мафию. Вы тогда об этом не знали? Почему вы нет, решили согласились? Нет, я уверен был, что в его интересы было делать реальные изменения. И практически, практически вся страна она так знала, думала. Извините, он получил, он победил в первом туре, и вся страна. Вона вложила на нього, наважає на нього так і Не забудьте недавню історію України. Темперамент степняків і темперамент горців це інша різниця. Мені в свій час довелося грати проти Гуцаєва і кіпіані на полі в футбол. Коли вони були депутатами грузинського парламенту, я був депутатом українського парламенту. Дуже важко встигати ногам степняка за мельтішинням нога ні горця. Тому а, все це, як ви розумієте, я утрірую, але все це має сенс з точки зору а, того, що відбувається в Україні, використання цього потенціалу. У Саакашвілі є політичне майбутнє в Україні? Безперечно, є. Безперечно, є, і він буде над цим працювати, тому що людина дуже енергійна. Але це е, майбутнє депутата, це майбутнє такого політичного батька певного напрямку. Це майбутнє. Політичного э, лідера певного напрямку, але президенти не працюють в системі виконавчої влади. Нужен для України Міхал Сакашвілі. Ну це вопрос не мені, це вопрос українцям. Я принципіально не хочу вмішуватися в українську політику. Магу сказати з сторони Росії. Я б очень хотів, щоб такої чак як Сакашвілі був би бы в Росії. И более того, я знаю, что многие наши руководители, которые его публично ругают, на самом деле ему завидуют, потому что результаты в Грузии были налицо. А нужны ли они Украине? Но ну, если вам он будет не нужен, мы его с удовольствием заберем. Многие зрители знают вас как политика, как губернатора, как президента. А, немножко а... вашей личной жизни. Давно ли вы видели маму? Мама а... мне моей мамы, когда сегодня день рождения. Есть полная круглая дата, она очень молодая, очень хорошая форма. И, и, все, и позвонила, по разговаривали мы по телефону. Там они дома отвечали вместе с женой, с мамой, с мой сын там был, и все. Как ваши сыновья сейчас? И они учатся? Да, да, они один в Грузии, как и другой в Америке. Вы давно видели жену? Ну, она была в Индии там. А вы в Грузии собираетесь в ближайшее время? Нет, пока по известным причинам. Нет, по каким причинам? Ну, то, что реально там есть пророссийское правительство, которое пытается создать проблемы. И это чревато большими волнениями, если это например Что у нас там с Фирсовым? Вы так активно с ним общаетесь? Не собираются по блоку вступить, нет? Хорошего ничего. Давай. Ничего хорошего? Меня мы не возьмем. Почему? Он же так выпалит такой. Зачем нам такие персонажи? А почему? Он профессиональный предатель. Да? У человека профессия. Профессиональный активист. Mm -hmm. Активисты и, анти и антикоррупционер ну, сегодня на Украине – это синоним э, пустой э, поверхностной людины. Ну, на самом деле пятницу на эфире у Шустера со мной произошла удивительная история. В одной из рекламных пауз ко мне подошел представитель оппозиционного блока Александр Вилкул и стал открыто мне угрожать. Вилкул заявил, что ничего не забывает, что хорошо запомнил, как я приехал в Кривой Рог и добивался перевыборов мэра вместе с самопомощью. Как вы помните, тогда его отец едва не проиграл кандидату Милобогу и смог выиграть только с помощью явных фальсификаций. Само собой, я не смолчал в ответ. Не буду бояться угроз какого-то мажора, которому папаша на Новорова в роге деньги, купил билет в большую политику. У меня есть убеждение, что э, свобода, не люди, которые являются членами свободы, которых используют в темную, а руководство свободы является агентами России. Это мое глубокое убеждение и я объясню почему. Когда правило ненавистная мне партия регионов, я ненавижу эту партию за ее откровенный цинизм и бандитизм. Она эту свободу приручила и лидеры свободы Получали деньги у лидеров партии регионов. Она их кормила, она им платила. И мы сейчас увидим это подтверждение в бомбарной книге Партии регионов, которая скоро будет оглашена. Есть ли у вас весомое доказательство того, что вы сказали сегодня? Если ответить коротко, пошли не к чертовой матери. Чихать я на них хотела. Это если коротко. Я реально не знал. Вот мне в рекламную паузу сказали, что Печерский суд принял решение возобновить против нас и против меня все преследования, на следующей неделе мы ожидаем обыски и все, что хотите, будет здесь. С какой эмоцией уходите? Ну вот хорошая, надежда, унижение, страх, что? Не, у меня никогда нет унижения и страха, просто Только всегда... надежда? Да, конечно. Будете бороться дальше? Конечно. Успехов. Спасибо. Алексей, с какой эмоцией уходите? Да, это самый лучший комментарий. Ваше дальнейшее действие. Как вы будете действовать дальше? Не, ну как? Будем сопротивляться, естественно. Я просто... Я не знаю, у, меня, знаете, у меня уже такое отношение. Понимаете, они, у них даже нет совести. Вместо того, чтобы заниматься людьми, у которых 420 миллионов долларов наличными, да? Они бегают за нами. Ну, знаете, у, меня, у меня правда, у меня слов нет. Да, это реально это преступники. Я иначе никак ничего не могу сказать. Это преступники рано или поздно, и у них будет свой Нюрнбергский трибунал. Поверьте мне. Спасибо.